Soft. Таргет это молодежь, ну и вообще суши это молодежь, в принципе, то есть особенно в Молдавии. Первое, что это граффити, в японском стиле. Soft. Мы вот сейчас с тобой вот говорим как художник с художником, не как заказчик. То есть я думаю, что иногда, особенно когда люди говорят, что они не хотят бирюзовое, нужно им засовывать бирюзовое. Я сейчас говорю про знаете что, да? Потому что они не знают, чего они хотят, и только человек, который говорит, я знаю как, может вырулить эту ситуацию, понимаешь? Я постаралась передать вот компоновку, которая, в принципе, мне нравится. Soft. Точно так же криволинейно я это обрезаю на сером фоне. Ну, то есть вот этот эффект граффити, понимаешь? То есть оно, конечно же, оно не граффити, но вот эти рваные края, они подразумевают, что мы вот как бы интегрируем одно на другое. Мы не говорим про аутентичную Японию вообще в принципе. Мы говорим про лейтмотив, мы говорим про дух. У нас была задача не завысить уровень, то есть сделать это все-таки среднедоступным таким сегментом. То есть это молодежное место, молодежный ресторан. Очень легко запутаться, знаешь, вот делаешь эскиз, утверждаешь его с клиентом, все хорошо, влюбляешься в этот эскиз. Дальше начинаются модификации, которые получаются, когда выстраиваешь рабочий проект, когда берешь реальное сечение бруса, когда понимаешь, что тут в этих галёных системах, как это будет держаться, как это будет крепиться. И потом делаешь повторный рендер. Казалось бы, зачем? Когда я выстроила потолок, это второй этаж, с реальным сечением бруса, с двойным слоем, то есть это как замок сделан. То есть вот один ряд, поперечкой, второй ряд. И это все как модуль держится. Мы увидели, что это очень мощно смотрится, то есть по финишу. И исправлено это было вот на такое. То есть мы разрядили конструкцию, то есть замок оставили, принцип крепления оставили, разрядили, все, сразу воздух тот, который дал правильный эффект, понимаешь? Уже начинает потихонечку просовываться. Как мы въезжаем в Молдова фильм. Это девочка, которая любит экспериментировать с нами вместе. Она никогда не говорит нет, что, наверное, немаловажно. Я хочу, чтобы вот эта волна, а здесь она была в складочках. Да. Ты знаешь, вообще матрешки это японская история. Видишь, у меня были разные варианты, короче, то, не то, видишь. Ты знаешь, только когда делаешь 38 тысяч вариантов, только там на последний углу, понимаешь, что это тоже не то. Все полки вот такого малинового цвета, видишь? Ну, то есть, как бы свои куклы не должны рябить. И этот цвет, он такой, он достаточно есть, он сильный. Сама по себе кукла вот такая, она легко может быть, но она не выдержит с ним. То есть мне очень нравится вот этот цвет, он прекрасно садится с малиновым цветом. Мне нравится, вот ты видишь, я видела, вот эти щеки, например, они могут быть, они вообще гамма. То есть он вот такой, вот такой вообще великолепный, вот этот вот цвет. Так. То есть мне вот очень важно, чтобы эти линии были, чтобы линии вот тут, они были более аккуратные. Нервы на объекте начинаются, уже все нервозные, уже, знаешь, такое время срока сдачи, никто не успевает, подрядчики по каркасу, по стульям, по столешницам, по станинам, все начинает уже жечь пятки, знаешь. И вот такое мы наколдовали. Вообще все как идет по плану, я так понимаю. Отлично. Едем дальше.
вообще предпочитаю работать с тем, что мне интересно. И если мне пространство не нравится, я за него не возьмусь. Вот так. Работа в Румынии, например, она очень объяснила многое, что то, что не рабочее, скажем, в Молдавии, очень даже рабочее будет в Румынии. Ну или, допустим, в любой другой европейской стране. Рестораны, они же, в принципе, по большому счету, представляешь себе, они даже не про еду, в моем понимании. Они про счастье. Они про то счастье, в поисках которого мы проводим всю свою жизнь. То есть вот про то тепло, любовь, которую мы хотим ощутить. То есть все равно, если говорить, что рестораны только про еду, это будет вранье, потому что только про еду ты пойдешь домой и поешь. То есть ресторан, в принципе, про тот наркотик, который потом подкорка вырабатывает гормон счастья, понимаешь? Это вот мы кусочек отработали по цвету. Мне кажется, что вы немножко сложнее это сделаете, чем мне это нужно, короче говоря. Мне нужно, чтобы вы больше работали черным цветом, чем цветом. Вот эти вещи, прям очень много разноцветия вот здесь вот. Окей, да? снимем, не проблема. Чуть-чуть мультяшное. Все, или можно что-то тыкнуть пальцем и указать им? Вот это. Вот так. Я люблю, когда оно соединяется в разных техниках. Я думаю, все будет классно. Вот. Видишь, конец надо вырезать по месту. Но мокрый флизелин вообще плохо режется. И тем более еще на потом. Вообще вот эти закругленные гладкие камни, то есть это вообще история не японская, а японский камень, он дикий, он как сорняк, он... Я вообще сейчас сейчас буду плакать. И кайф. То есть здесь это перебор вообще полный. Сережа, завтра попробуешь, затонируешь, мы посмотрим, что это. Надо убивать его. Заведение, когда новое стартует, всегда очень много приколов, которые нуждаются в корректировке, понимаешь? И понимание того, в чем, там, где подкручивать гайки, оно приходит только тогда, когда заведение начинает работать. То есть все равно есть какие-то приколы, которые апс, забыли, не дозаказали. Очень легко сейчас все вот захезать. Ты понимаешь, сколько всего было сделано, чтобы появился этот ляцкий глазок, которым мне слепил в глаза, раздражал меня как потенциального потребителя этого. Ну ты понимаешь, что вот я сделала один шланг, вот сделала вот такую бахрому. И все, и оно разбило. Так вот нужно теперь тебе еще и клеить эту бахрому, блин. Вообще, на самом деле, с этой трубы все началось. Это было как исходная история этого помещения. Знаешь, в помещении никогда не бывает все идеально. То есть нам ее нужно было одеть в короб, изолировать, то есть привести ее в порядок, и получилось некий цилиндр, с которого пошел весь ритм вообще этого освещения. На съемках что? Для того, чтобы выявить свет, обязательно должны быть темные места. То есть весь коробок не залит светом, а есть только то пятно света, которое дает вот определенную жизнь, что ли, знаешь. То есть... Видишь, здесь есть определенная фреза. Мы заглубили линзу так, чтобы вот она давала, видишь, это как бы получается второй свет. То есть вот он идет первый луч, и вот эта вот часть. То есть я хотела получить эту галочку. Они мне говорят, давай мы вот так просто светодиодную линейку. В чем разница? Слышишь? Понимаешь, в чем разница? Реализация всегда является божественным, непредсказуемым. Никогда не понимаешь, как по финишу все сложится.
Потому что одно дело смотреть это все на визуализации, а другое дело попасть в это пространство. Нужно понимать, что всегда есть 15-й камень Садаринзю, вот когда ты можешь предполагать, как это будет выглядеть, но как бы по финишу это может тебя либо обрадовать, либо расстроить, потому что это будет чуть хуже, чем ты предполагал. Вот в контексте этого интерьера, Ясуш, этого ресторана, пространство село потрясающе неожиданно. Ну, то есть все сыграло так, как мы даже не предполагали. Потому что так получилось. Я не знаю, я просто так чувствую.